We heard many gossips about the war, that something will happen, but actually all the people kind of split into two groups. Some of them, they believed that something will happen, and some of them didn't. And I remember my first serious conversation about the war. We were talking to Sasha, one of our directors, and he shared with us what was the news. And they shared that they packed their emergency suitcase. And for us, it was something new and strange. We didn't think that the scale of the danger is that much. Сестра Кристинки, ну как пришла, так очень взволнована, начала говорить о том, что там будет война, взорвут мосты, что делать. И мы как просто посмеялись с нее. Но с каждым днем все больше и больше было таких тревожных новостей. Весь мир там говорил, что будет война, война. Ну, конечно, я волновался, но все равно я думал, ну, как я сам себе говорил, это нереально. Ну, как можно сейчас вот, ну, в наше время начать войну? Ну, я никогда не поверил бы, что это все произойдет. И, наверное, многие давали такой ответ на подобный вопрос. Я думал, что будет, может быть, небольшая какая-то ситуация, возможно, военная какое-то вторжение, но чтобы в таких масштабах я не мог представить. Поэтому я жил в напряге, сумки были собраны на случай чего, но мы никогда не были с идеей враждовать с кем-то, идти на какой-то конфликт. Мы люди очень мирные. You know, we had the growing rumors and the tensions with Russia building up the military. For us in Ukraine, this is not, it wasn't new news because we've had the conflict since 7 years. So it all started back in 2014. It was more isolated in the east. So we just basically got used to it, and life and ministry was just running its normal course basically. And so that prompted us to work on contingency plans, evacuation, different contingencies. So that moved us to take a pause in the Bible Institute, and we kind of halted all the ministries to see how things were going to work out. We have an extra responsibility because we have the students living on campus. Besides that, all the families, it's well over 70 people plus kids. We just worked daily with meetings, preparing for different evacuation plans, different levels of evacuation, thinking of what would trigger this or that. February 23rd was very interesting, and it was well over the place. We had an extra meeting in the morning, telling our staff once again, listen, you have to have your go bags ready. Russia had recognized that day, had recognized the two breakaway regions from Eastern Ukraine, had recognized them as self-proclaimed republics. It's a big development. So we have this very tense moment in early in the day. Then hearing some news developments, we figure out, well, maybe this was the big thing. This is what everything was growing up to. Russia just wanted to recognize that. So there won't be any war. This probably was it. So by the end of the day, we actually decide to have a Zoom call with all of our students and tell them, hey guys, we're very hopeful. We believe that within a week, you guys are going to be able to come back, and we're looking forward to it. So we encourage them. So we have that Zoom call at 8 p.m. with them. And the spirits were kind of high. You know, we're kind of like, yeah, really, I mean, nothing bad's going to happen. We're going to have our students back soon. We're going to keep on, you know, going with the Bible Institute. And then around 10 p.m., we get a tip from a friend that works close to the presidential administration. And it wasn't very specific about what was going to happen, but basically we knew that they were expecting something to happen around 4 a.m. We met with all of our guys in one of our places here on campus, in our cafe area. Called everybody in. Some were getting ready to go to sleep. It was about 11:30, I believe, at night. I really understand it's something will happen after this meeting, and I feel this fear with like
not just emotionally, like my physically, my food is like stopped listening to me, and it was hard road, you know. Я пошел, ну как, я увидел там в глазах Сергея, Матиаса, что это что-то как серьезное уже. И, ну, понятно, что мы говорили, что есть опасность. But we all gathered, prayed, analyzed the situation again. И, естественно, то есть мы приняли решение забрать максимально быстро женщин, детей, команду из территории и увести их в более безопасное место. Мы помолились. Я вышел, ну, я шел, я настроил, мне нужно быть спокойным, мне нужно нежно разбудить Кристинку, сказать ей, еще разбудить ее сестер. И, ну, как, я все это, ну, как, переваривал, все равно еще, как, война не началась, еще это мы как-то предохранялись, можно сказать, но все равно думаю, неужели, ну, вот мы, неужели мы это переживаем? Я помню, я подошел к двери, еще раз помолился, так, вдохнул на полные груди, думаю, мой голос не должен дрогнуть, надо вот максимально спокойно сказать. But then he came in his jacket into the room and he sat down next to me and he said, Christina, we have to be strong. And you and the girls need to move from the property to the Western Ukraine. And that was one of the hardest moments for me. Because my kids were asleep, and I had to wake up my daughter. And of course, you know, told my wife, and so she was awake and kind of getting their stuff ready. And we decided to wake up my the kids, you know, the last thing. and I woke up my daughter, and I said, hey, you gotta wake up, we gotta go. You guys are going on a trip. She broke down and she started to cry. And the first thing she started to say was, it happened. Oh no, it happened. And so, what do you tell her? Basically, within 45 minutes, all the women, children, staff, some families as well, with their husbands and the drivers, it was about 9 cars in general, they moved out from the territory of Word of Life, from the property, and headed out west, according to our plans, to a church in the Carpathian Mountains, where they were going to host us. Но когда мы сказали, все, мы собираемся и едем, ну, как бы, мысли, неужели это происходит со мной? Неужели вот это есть? And it was real for me that I was supposed to be driving the car. So I need to be extremely calm. He hugged me, we prayed together. And I thought, okay, there is no time for me to cry or to be nervous because I need to be driving. So I need to be very focused. We drove through Kyiv without any traffic jams. It was so quiet, no cars, no lines on the gas stations. So we would just pass the Kyiv without any problems. And I thought, okay, we just go for 3 days to Western Ukraine. Nice, we have some time off there and then we go back. 5 hours later, with the guys that stayed, there was about 6 or 7 guys that remained on the property. So we weren't planning on sleeping, obviously, just waiting until that marker. For us, it was told it was going to be 4 a.m. Something was going to happen, which we really didn't know. At around 5 in the morning, we started to hear just loud explosions. It was hard to realize what was going on at that moment.
The Russian offensive against Ukraine continues at this hour. It wasn't really close explosions. You couldn't see actually the lights, or it wasn't things exploding right next to us. But it was pretty loud. We could hear the shock waves. And eventually we realized it was the air defense system. So our property, wildlife property, is close to the airport, the international airport, which was targeted, obviously. And so, but there were, for several minutes, about 20 minutes, there were constant explosions going off. There was a declaration of war, obviously, by Putin. Some had seen it, some hadn't. І він говорить: «Во, типа, прямой ефір, виступає Путін». І ми почали смотреть. Ми, слушаем в прямом ефірі эту речь. И чем, дальше он ведет, я понимаю, к чему идет. У меня уже начинает нога трястись, руки, и я не знаю, как себя вести в такой ситуации. Ну, и он заканчивает тем, что говорит: мы решили начать специальную военную операцию в Украине. Я беру телефон, выбегаю из дома, звоню Сергею, говорю: Сергей, началась война. И никто не мог ожидать, что это будет как-то связано вообще со всей Украиной и особенно с Киевом. К сожалению, все наши прогнозы, они пошли мимо по причине того, что никто не ожидал такой агрессии, такого прямого конфликта, такого ракетного обстрела, особенно в первый день. Это для многих был шок. So we just waited and tried to clarify a little bit the situation, what was going on, and it took about half an hour, 40 minutes until all the, reading the news and scrolling the different social medias and going through all the information, like wave that came, a flood basically, when we, got the clear picture. It was the initial attack by Russia. It was, they targeted supposedly military targets and, airfields and things like that. 6, 7 a.m., it was clear that they were also throwing a full-on invasion. And so they were heading up from the north, from Belarus, and from different other places. So we knew it was more than just the explosions that we heard. There was actually a full-on ground invasion taking place. Я помню момент, когда мне сообщил Матиас о том, что полетели ракеты в Украину. Вот, и я не имел возможности онлайн следить по мессенджерам, что происходит, потому что был за рулем. Это было около 30 человек в целом. И надо было поспешить, потому что мы слышали, что уже обстреливают места, по которым нам нужно было проехать. И мы фактически в дороге меняли курс нашего пути. Вот, и много переживаний, видели, как уже строили блокпосты. And then with every hour it would get worse and worse and worse. Every gas station would have a long line of the cars, all banks would have lines, and on our eyes the country was changing. Mm-hmm. And we saw a huge explosion. It was like a flame of fire reaching the sky. I remember that I had no emotions at all, like no thoughts in my mind, like no fears, like as if your brain is just switched off. So we would go, and behind us they would put these checkpoints, and Vlad was still here, and I was very concerned about him, if he can get out of Kyiv. One of the families that had stayed with us that night, they decided to move in the morning. And so as they were leaving, they called us back and they said there's a military kind of setting up base in the town next to us. It's not just like the explosions, it's not something really far away. It's becoming really, really close. It's very real. And we decided it was too dangerous, thinking that New Russia was invaded by ground, and we're kind of caught up in the middle between the Ukrainian army and if they would come this way with the Russians. So we decided to finally evacuate completely from the property. According to our contingency, we were just planning on having our women and children just go out west for a couple of weeks until things pass, and we thought it was going to clear up, nothing was going to happen. Now we're faced with another reality. We leave the property, we leave our homes, everything we have, we're heading out west. And big question mark. What's gonna happen? Когда мы поняли, что уже это очень большая война, и
мы увидели новости, что очень много беженцев, что открылись границы, что многие страны принимают, что там не надо визы, просто как открытые границы, можно приходить. Мы приняли решение, что ну, наших женщин, детей, они поедут в Венгрию. Поэтому, ну, я помню, я подошел к Кристинке, мы с ней как держались, старались не плакать. Я сказал, что мне нужно здесь остаться, там, я не поеду, но тебе нужно поехать. Кристинка, конечно же, не хотела, она говорит, я хочу остаться с тобой. Я сказал, ну, у тебя есть сестры, тебе нужно побеспокоиться про них. Очень переживательно переживал этот момент расставания со своей семьей, и он был очень быстрый. Мы подъехали к границе, я отправил в общую группу, которая уже нас ожидала, свою жену и ребенка. Буквально это было 10 секунд, когда я мог обнять свою жену, своего сына. Я помню, что я хотел провести время немножко, хотя бы пообщаться, дать. Единственное, что я смог сказать, я тебя люблю, своей жене, своему сыну то же самое. Вот, и все. Я даже эмоционально не смог там расстроиться, плакать. Поэтому я даже, возвращаясь, не поверил, что уже, ну, как бы, жена уехала с ребенком, и непонятно насколько. Когда мы переправили уже всех возможных людей за границу, как раз уже был принят закон правительством, что мужчины, которые не имеют там троих детей и возрастом от 18 до 65 лет, они не могут покинуть страну, но должны оставаться в стране с идеей защищать страну. То, естественно, возник вопрос, что делать всем остальным мужчинам и как реагировать на все эти обстоятельства, в которых мы оказались. For me it was so hard to separate with our guys on the border. When we realized some of us can cross the board, some of us no. I remember when we sit with Matthias and boys, Sasha, Sergei, Vlad, when we realize it, me, Matthias, and Leo will cross with our children and wives, and we pray together, and it's hard to just think of, like I just start to think about this. They will separate with family, with kids, with wives, and we didn't know will we meet again or not. You know, being all missionaries and having given our life to serve Christ, the big question they all had is, okay, what are we going to do? Obviously, you know, they're not the kind of guys that are just going to sit around the church or somewhere and just wait to see what was going to happen. Получается, что когда уже все уехали, нас осталось 7 парней, может, еще там, ну, пару парней было наших знакомых. Мы были в церкви. Наверное, первый день мы просто были с телефоном в руках, каждая новость. И как новости очень страшные, что там уже русские войска подошли к Киеву, и уже там идут бои за Гостомель, за Бучу. И, ну, как мы видим, что уже тоже, ну, к нашей территории, к Борисполю тоже там подходят войска, и ты постоянно как на телефоне смотришь это все, это так тебя все угнетает. И, ну, как, конечно, думаешь, окей, что я буду делать дальше, как с этим можно дальше жить. И для всех было удивление, ты каждые там 5 минут читаешь какую-то новость, один город, населенный пункт, еще, и ты видишь, как крак, который мгновенно захватывает такую большую часть Украины. А мы решили, наверное, помогать людям, которые приезжают на Западную Украину и не знают, куда им идти дальше. То есть мы искали уже места в Европе, в церквях, христианских организациях, кто бы мог содействовать размещению людей за границей. Таким образом, помогая людям, которые не имеют ни знакомых, ни ресурсов, никакой возможности в Европе поселиться, то есть просто помочь людям, и стали заниматься этой работой в первые несколько дней. Наверняка все ехали с идеей того, чтобы быть за рубежом,
думая, что это продлится неделю, две, три, ну, максимум месяц. Но походу все потихоньку с каждым днем понимали, что все это затягивается намного дольше. Вот. Но находясь там уже при границе, мы были в одной церкви, может быть, один или два дня. Мы пытались там помогать вывозить людей ближе к границе, видели в этом свое такое участие. Но находясь там, общаясь с людьми, которые были там верующие, я понимал, что очень сложно с ними, ну, найти какой-то контакт. В их голове нет войны. Вот. А там место, где мы жили, есть война, есть люди, которые нуждаются. Я ощущал в своем сердце желание вернуться и стать участником любой формы, чтобы покрывать нужды людей, с которыми мы общались. Для своей жизни я понимал, что мне необходимо вернуться сюда. То есть я понимал, здесь есть люди, которых я знаю, которые вообще не могут выехать. Я знаю очень многие церкви, в которых остались также очень много людей, которые сами себе помочь не могут. Ну, то, что было всех на усах, нам нужно возвращаться. Нам нужно возвращаться. Это наш дом, мы не можем сидеть. Там много людей, там люди, которых мы знаем. Когда прошло 3 дня, в моем сердце с каждым днем вот это желание вернуться и быть полезным здесь, среди тех людей, которым мы служили, оно росло. И в воскресный день, когда я проповедовал в церкви, я проповедовал себе. И одна история, которая описана в Ветхом Завете, где прокаженные люди вернулись к осажденному городу с идеей того, чтобы рассказать благую весть, что враг побежал с тех мест, где они были. И это давало бы возможность выйти и кушать этим людям. И для них это была возможность помочь людям. Я тоже видел, что эта ситуация – это как возможность, от которой не надо бежать, а нужно быть в ней, находиться, чтобы проповедовать Евангелие людям, чтобы они могли быть спасены. И если люди, которые не спасенные, они находятся, защищая нашу страну, у них есть оружие, у них есть желание, у них есть сила, но я понимал, что то, чего нет у них, это Евангелие, а оно у меня есть. Я знаю, что более важно для этих людей, которые находятся тут близко под обстрелами. Я тогда для себя услышал призыв и возвращаться. Мы взяли все микроавтобусы, которые у нас были, оставили там легковые машины, собрали все деньги, которые у нас были, не зная, там работает банковская система или нет здесь, и просто по пути заезжали во все магазины, которые только могли, и закупались едой. А уезжая отсюда, мы не видели ни одного блокпоста, мы не видели там и такого понятия, как комендантский час, но возвращаясь сюда, то есть мы обратили, не то что обратили внимание, а столкнулись с новой реальностью, что очень часто там через 5, может 10 километров ты встречаешь блокпосты. Ты учитываешь, что после 6 часов вечера, после 8 уже практически нереально передвижение. Поэтому это создало такую новую реальность. И ту дорогу, которую ты мог преодолеть за один день, тебе уже нужно было ехать 2 дня. Ну, когда мы вернулись обратно на территорию, были такие смешанные чувства. Присутствовал страх немножко по той причине, что здесь было слышно выстрелы, взрывы. Причем на протяжении целого дня. И мы понимали, что враг очень близко. Но в то же время и радость, что мы могли быть рядом с людьми, которым мы служили тут по месту. Люди в нашей местности, в нашем селе. Ну и в первое впечатление, когда мы подъезжали уже к территории, что буквально там километр от нас уже стоит блокпост. Мужчины, которые раньше просто занимались обычными мирными профессиями, они уже стояли там на блокпостах с автоматами и общаясь здесь уже с местными людьми. Многие могли сказать: мы думали, вы крысы, и убежали
от страха, но классно, что вы вернулись. Мы общались с людьми, которые, ну, наши соседи в нашем селе, люди, которые были в теробороне, они нуждались тоже в таком взгляде Божьем и надежде во всей этой ситуации. Поэтому наверняка местно мы послужили нашим настроением, нашим отношением, нашей надеждой, несломленностью, в чем, в принципе, они чем были сильно удивлены, что мы христиане, мы не слабаки, мы смелые, и мы готовы и жизнь свою отдавать. И мы начали с братьями думать, как мы можем помогать людям, которые находятся в такой ситуации. В центральной Украине, здесь, в Киевской области. И мы решили со своей стороны, что лучшим, наверное, что мы можем сделать, это помочь женщинам и детям, которые сами себе помочь не могут, у которых нет средств, у которых нет вообще никаких ресурсов, чтобы уехать, просто помочь им на время, ну, найти какое-то более безопасное место для себя и выехать из Киева. И таким образом мы начали делать эти поездки, забирать людей в Киеве, в Киевской области и перемещать их в более безопасные места. Первое, что мы первые дни для себя определили, это ехать в Киев, ехать в Бровары и забирать людей, которые находились в этот момент близко к линии фронта. И это было немножко неопределенно, потому что это было так, ситуации, какие-то там звонки. И мы начали искать, на самом деле, те места, где мы наиболее будем нужнее людям, которые нуждаются в нашей помощи. И таким образом, то есть, начали думать о городе Чернигов, в котором в первые же дни войны разбомбили железную дорогу. И единственный путь, как можно было выехать из города, это только автомобильное сообщение. Но этот путь уже был, ну, серьезно под обстрелами. И въезжая в Чернигов, ты уже рискуешь своей жизнью для того, чтобы просто помочь кому-то из этого города выехать. И, ну, помню это утром, когда мы с братьями все-таки решили попробовать поехать в Чернигов и попытаться вывести оттуда хотя бы сколько-то людей. И так началась практически месячная история жизни нашей. Каждый день мы приезжали туда забирать людей. Оказывается, что туда уже не ездила никакие продовольственные машины, не завозили хлеб, не завозили лекарства, не завозили никакие средства гигиены. И то, что мы пытались сделать, это каждый день везти туда хотя бы несколько тонн продукции и обратно забирать людей из этого города. И это был на самом деле квест, когда ты едешь туда, ты понимаешь, что тебе нужно забрать людей, которые, ну, количество которых превышает количество посадочных мест. И если машина там помещает в себя там 7 человек, она везла обратно 14. 10 мест она везет 20. То есть на каждое место практически всегда было по 2 человека. А по дороге в Чернигов ты уже ищешь еду, где тебе можно найти здесь еду, кто может тебя загрузить, где можно найти хлеб, где какие-то мясные продукции, где можно найти средства гигиены. И ты понимаешь, что перед выездом в Чернигов тебе еще нужно заехать на какие-то склады, чтобы загрузиться, и потом уехать дальше на Чернигов, чтобы оставить в церквях там еду. Они в течение дня могли бы раздавать эту еду людям, и потом на следующий день мы могли бы приезжать за людьми, оставлять опять какое-то количество еды, и так, как день сурка. And here's the Baptist church, right here we're pulling up. This is where we were bringing all the aid and picking up the people. And it was full of people here. Це початок був, напевно, більш спонтанний. Магазини були без продуктів. Ми розуміли, що скоро і люди будуть потребувати дуже сильно в цьому всьому. Ми почали
там спілкуватися з братами з Рівного, вони почали приїжджати, але дорога займала на той момент десь два дні. Два дні в одну сторону, два дні в іншу. Це чотири дні. Це ну, дуже велика розкіш була на той час, бо час – це саме дороге, що було в нас. І ми почали думати, що нам зробити, щоб покращити можливість привозити сюди продукти і вивозити звідси людей. І через одного знайомого пастиря я зв'язався з Сергієм. Ми були з ним знайомі, але не настільки близько. Зараз за цей час ми вже стали друзями. Сергій відгукнувся на цей наш заклик, і він не просто відкрив двері слова «життя» для того, щоб там приймати людей, а він організував команду з великою кількістю автобусів, які щодня приїжджали сюди, привозили сюди продукти і вивозили, ну, інколи ми вивозили до 200 людей, 170-200 людей. Було трошечки менше, інколи було трошечки більше, але приблизно от в такій кількості. Кожен ранок в нашій церкві починався з того, що тут вистраювалася величезна черга, починаючи з десь отам з пагорбу, і підходили прямо до дверей нашої церкви. Ми намагалися їх на певний час покликати, але вони приходили набагато раніше. Все, що відбувалося, ми привикли зазвичай, що це приміщення церкви, і тут відбувається богослужіння, але в цей час треба було зламати свої стереотипи, можливо, і от в цьому приміщенні, отут от біля колони, лежали мішки з картоплею, мішки з цибулею, з морквою. Все було закладено якимись продуктами, які ми приготували для того, щоб допомогти людям. Ще одною важливою потребою на цей час – це була відсутність електрики в місті. І ми отам за вікном ставили генератор. Заводили сюди провода. Тут було, як на вокзалі, такі довгі ряди виставлені. І люди приходили, десь до 200 людей сиділи в цьому залі 2-3 години, щоб зарядити мобільні телефони, щоб могли зв'язатися з рідними і сказати «я живий». І я ставив колонку, підключав новини, і люди могли знати, що не все так погано, що є надія, їм треба трошечки просто почекати. Це також десь і мене підбадьорювало, бо люди десь надихалися трошки. Приходили сюди понурими, а виходили вже так трошечки, знаєте, посміхаючись, маючи надію. So overall they had they didn't have like a specific number because it was very hard to like keep track of everything, but they gave out of 150 this 150 around 150 tons of food and just aid that we brought in during the peak of the war. Саме з цієї церкви? Just this church. So if you calculate by weight of the food packs that we were kind of preparing, we kind of helped around 15,000 people with food and stuff. So one morning we're heading into Chernihiv, so we come into this village. А нас уже не пускають розвернутися обратно, the military is not allowing us to go in. They're like, turn around. So we turned back here and went. А вечером возвращаемся и понимаем, что здесь уже был танковый бой, уже русские на танках сюда ехали. And at night, when we're coming back, we, you know, get the information that there was like a huge tank battle on this strip right here. This is the road that leads to Chernihiv. The guys would actually go around and miss this whole part. This is a Russian supply truck. They got hit. It was actually hit down there, so you can still see the crater where it exploded. But it was full of ammo, so you can see how all the ammo detonated inside and burned down. Do you see how thick the body is? And it just cut through it like a hot knife through butter. Thankfully, you know, taking people out of that city, bringing them to the property, helping them, and then helping them evacuate out west. So for the next couple of weeks, our whole team was engaged in this big operation of evacuating people out of that hot spot. And, you know, obviously as we were driving them to safety, being able to share the gospel, tell them why we're doing this. We're not professionals or anything. We're not military. We're just people that love Christ, have hope, and beyond this craziness that's happening. And we want to share that hope with them. And so we're able to give just that small little light of love and hope to those people. And towards the end of March, the cities, and so there was a big pushback from Ukraine, a counteroffensive.
And so towards the end of March, all the areas around Kyiv and the Chernihiv province and the Sumy province east of us, they were all liberated. And so that opened up the next front of ministry, is basically visiting those towns that were occupied by Russian forces. And as they came into those towns, they just brought in destruction, and just it's heart-wrenching just to remember and think all the stuff that they've done and what the people that stayed in those towns that were under occupation lived through. They were bringing people, actually, those that were left without a home, they were bringing them here to this camp to find shelter. And then a bit later, the military came in, and so they dug in. And they basically stayed here until the end, until the Russians retreated. Это когда оккупация уже закончилась, но русские вышли в Россию, то поэтапно они начали уже передислоцироваться на другие точки. Не так, а разбили когда? А, бомбили это в течение войны все. Вот еще когда оккупация была. So as the military was stationed here, they systematically started to shell it and bomb it, destroy it. So eventually they just destroyed the whole place. Obviously the people were all evacuated, but unfortunately, it can't function anymore as a camp. Мы находимся в поселке Ягидное. Это школа. И эта дверь, которая ведет в подвал школы, здесь 30 дней находились 300 жителей этого поселка. 11 человек умерло за это время в подвале от недостатка кислорода из различных болезней. И после оккупации мы смогли вывести отсюда большую семью и поместить их в более безопасное место. This is a list of those that died. Out of asphyxiation, and then this is a list of those that the Russians killed in the village. So the kids were drawing. This is where they were sleeping, makeshift beds, out of the drawing boards in the school. So in each door they would write, see, there were 37 adults here and 9 children in this room. 48 people total in just this room. That's a food ration box. It says Russian Army. Mm-hmm. That's the typical food ration from the Russian Army. Glory to Ukraine. Видишь календарь, как зачет говорил. And it has just a list of names of people that were here. I guess kind of you do this. So 2nd of March, it says, the occupation began. 30th of March, liberty, freedom. And the 31st, our soldiers came. Його тут так ловко було. А дід теж тут на погребі сидів? Дід у погребі сидів теж. Це він, оцей погріб? Навірно, так. Да. Ну, ви розказуєте. Другий вид. Та ви що? Ви що, як зайшло сюди, так я чуть... Страшне. Це з осколками. Да. Ви що? Усе провалене, було землею. Таке. Дід розкаже сам. Пустили, і це вони взагалі стріляли, да, оце все? Ну, а хто ж, а хто ж? Бо казали, що тут дуже не, ну, такі, типу, срочники, чи хто тут були. Ну, молоді,
Молоді, молоді. Що, що нібито не знали, як воювати, чи що? Так, так і вони. Та всякі були. Були то, що третій раз на війні вже були. Так, були такі, що всякі були. Їх три компанії чи бригади, чи як називається. Вони бувало, що один з одним не общалися. Були молоді, що плакали отакими сльозами, що тьотя, дайте телефона, мамі подзвонить, що я на війні, вона не знає, де я. А були, що вже були третій раз на війні. Як ви себе почували, коли уїхали русські, коли їх вижили? Коли їх вигнали, я навіть не знав, як розкажу. Виходжу до калітки, вийшов, дивлюся, йдуть з автоматами. Я перелякався, думаю, оп'яче, де то є. Коли кричать: Маркович, Маркович. Думаю, от куди вони мене знають, хто вони це такі. Тоді, як цих побачив хлопців, тоді вже зрозумів, що це вже наші, вже все, їх вигнали. Давай їх питати, вони кажуть, їх вже там зустріли за селом, там Макіївка. Так, вони дійшли. Вони все напроти живуть. Просто у нас було його мастерська і гараж. І гараж, так? За гараж попали і забустили. Тому що тут починалося, щось довго дуже тягнеться. Thankfully they weren't here, so they had escaped right before the Russians came. But they still destroyed all their house. Тут хтось був чи так воно? Ми були. Yeah, when there were Ukrainians were throwing the Russians back. One tank. There were, since this was a pathway through, they were constantly shooting over here. But the last days, you know, as the Ukrainians came closer, and a Russian tank got hit here on the road, so the guy got, I guess, like shell shock or something, and so he was driving crazy and just shooting everywhere. And so from back there, he ended up shooting at the house, and it all burned up. They were constantly shelling all this area here. So they were standing underneath a bridge, there were massive people. All the other sides were taken by the Russians. So there were people hiding underneath the bridge from the shelling, because it was under constant shelling, and volunteers were helping people walk across the frozen river and then getting up here in vans and all the way towards Kyiv. Ну, наверное, было такое шоковое состояние. Ты не можешь поверить в реальность, ты мог верить во что угодно, но только не в это. Ты не мог представить, что в настоящее время, вот в нашем веке, страна, с которой тебя столько связывает, просто оттуда будут лететь снаряды прямо в города, мирные города. Ты видишь эту панику, ты видишь детей, мужчин, женщин,
Ну, ты просто вообще не можешь согласиться с тем, что ты, это не сон, а это реальность. Мы молились о них, и они говорили: «Вы для нас большой пример. Мы впервые видим, что кто-то чужой так служит нам». И я отвечал, что мы просто делаем это в другом формате. До этого мы служили детям в детских лагерях, людям, которые в школах, в учебных заведениях. Мы рассказывали тоже о спасении, тоже служили таким образом. И то же самое для вас делаем. Ничего не изменилось в нашей жизни. Выехать, наверное, есть всегда возможность, но я вижу, что сегодня, как никогда, мы нужны своему народу. Мы нужны людям. Мы, как никто другой, можем понимать эту боль сердца, эти переживания в жизни. И сегодня для Церкви Христовой, наверное, это самая такая большая платформа для служения и, наверное, самый такой пик, когда мы, как церковь, на самом деле, ну, здесь очень сильно нужны. Смотря на многих людей, на их эмоции, на их внутреннее состояние, особенно не просто, когда они там прочитали какие-то новости о событиях, которые происходили в Украине, которые на своей шкуре пережили, что значит увидеть сгорающий свой дом из-за бомб, которые прилетели. Когда я видел женщин, которые говорили: «Где моя дочь? На освобожденных территориях, верните мне дочь. Ее забрали русские солдаты, ее нет». И когда ты смотришь на все это, я понимаю, что это чьи-то дети, это чьи-то мужья, это чьи-то родители. И я понимаю, что в этих людях, наверное, вскрылась такая самая темная сторона жизни, когда они переступили внутри себя через все святое. И когда ты видишь вот эту печаль, которую приносит зло, нарушение Божьих заповедей в жизнь других людей, я думаю о том, правильно ли будет с моей стороны на зло отвечать злом, на ненависть, на жесткость, отвечать своей ненавистью, отвечать своей жесткостью. И я понимаю, насколько важно, ну, особенно таким людям, которые пережили особое страдание, проявлять сострадание, любовь. И когда я думаю о его планах касательно этого мира, то это превышает все те эмоции, которые я воспринимаю сегодня из средств массовой информации, из того, что я вижу просто в Украину, из-за событий, которые я наблюдаю, я понимаю, что все равно Бог, Он контролирует зло. Это дает мне все равно самую большую надежду. We have been, you know, actively giving a message to all the Ukrainians throughout this time. So on all of our vans where we take food and do evacuations, we have, you know, printed some stickers, and we wanted to give a message. And the message is: God gives hope. There is hope in God. They've all dealt with incredible pain and just suffering that war brings. And basically the only thing we can tell them is, hey, God hasn't forgotten you. There is a motto in Ukraine, a phrase that is chanted, which goes, Slava Ukraini, and people answer, Heroyam Slava, which means glory to Ukraine, and you answer, glory to our heroes. But there's also a Christian greeting, which is very common here in Ukraine, is when you, especially within believers, but when you greet someone or you enter someone's house and you say, glory to Jesus Christ, Slava Isusu Christu, and you answer, Naviki Slava, forever glory. And it was just interesting because you hear the glory to Ukraine, the Slava Ukraini, a lot during these days, and even going through checkpoints as you greet people. But Sergey, my associate director, he would greet people saying, glory to Jesus Christ, Slava Isusu Christu. Я не хочу быть банальным, но среди этой неизвестности я нахожу успокоение в том, что кем является Бог. Бог является таковым, который планирует все, и Он допускает все, и Он знает все. И мне нужно подчиниться, принять это как факт, что Бог все контролирует. И вот мне очень нравится эта характеристика в Боге. Он все контролирует. Раз Он все контролирует, значит, я могу быть спокойным. You asked the question, how long is this going to take place? Why does this happen? Why do we face injustice? Why this war? Why this evil? Why so much pain? And you realize this world,
It's full of evil. It's not gonna get better. And what's the solution? That's the key question. What's the solution? See, for us, the solution now in Ukraine is peace. It's for the war to stop. It's Russia to, when Russia gets out of our country, peace is restored. But the problem is not gonna be solved. What's the solution? How does this end? And you realize that it doesn't end by somebody getting elected as president. It doesn't end by this legislation going through or going out. It doesn't end by putting peace. Yes, temporarily it will. We all understand that this world will pass. And so I'm reminded of the Beatitudes. And Jesus says, blessed are the poor, poor in spirit, because theirs is the kingdom of heaven. And that's the goal. You understand that solution doesn't come here on earth. It comes with the kingdom of heaven. His kingdom will be forever and is forever. And that's the only kingdom worth investing in and living for. And that kind of closes the picture. And it's like, whatever situation happens, that focus. So talking with the guys here, I'm telling you, guys, you're going into incredibly dangerous places, risking your lives in some cases. Why are you doing it? And the only reason is not because we're trying to be brave, not because we're trying to make a story. It's because we know that eventually Christ is going to establish his kingdom. We're living and serving for that kingdom. That's what gives me hope. Нужно рассказать про павлинов, пожалуйста. Но это про будущее. That's about future, and that's about peacocks. Vlad has to tell this. Да. Что? Ну про павлина. Он спросил за будущее, а ты же сказала, что это павлин — это символ надежды. Пожалуйста, расскажи. Конечно, там про детеныша. It's about hope. Yeah, about hope and future. He has to tell this. This is awesome. Наверное, это было, что я поехал на границу с Румынией собрать продукты. И получается, что один парень, который привозил, ну, он с Румынии, он подошел и так мне в руку дал деньги. Там было 100 фунтов, да, фунты это. И, ну, я ехал домой, думал, хорошо, куда мне потратить эти деньги? Я очень люблю птиц, и как бы я всегда мечтал когда-то там завести павлинов. Я думаю, мне нужно что-то такое приобрести, чтобы это как бы говорило о том, что это место, оно будет там жить, в этом месте будет жить, здесь есть надежда, что здесь будет, ну, что-то красивое, что-то будет радовать. Я думаю, о, наверное, я куплю павлинов на эти деньги. И как раз мне, ну как, я там смотрел объявление, этих денег хватило для того, чтобы купить этих птиц, и они нам сейчас как говорят всем окружающим, что здесь есть жизнь, что здесь есть будущее. Поэтому это такая радостная история.